Нифига себе. Подозрительно выглядит данная вещь. Но здесь она вот сильно скручена. Дофига зубов. Ребята, Китай. Так, чудо вражеской техники мы прячем. Ребята, вот это не подводит. Костя кривляется, боится, что в общем привалит вербойня. Она еще довольно крепкая. Сейчас я ее завалю, наверное. Сейчас упрусь. Ну да, оператору не положено. Пока администратор бегает там с моим спиннингом, ребята, спиннингом, меня жаба давит. Нифига себе. Ладно, еще. Не, зажимает. Жестко зажимает. Ребята, вы знаете, как-то подозрительно выглядит данная вещь. Я без очков не очень хорошо вижу. Вы знаете, похоже на Китай. Почему? Потому что диверсионной пилой СССР я пользовался сам. В чем разница? Вот, то есть как она делается? Показать не на чем. Ну вот смотрите, берется полоса металла, на ней делаются насечки на ровной, а потом эта полоса скручивается и получаются зубы со всех сторон. И вы знаете, пила вот СССР, она реально пилит самому. Кто пользовался, может быть, знает. Но здесь она вот сильно скручена, дофига зубов. Ребята, Китай. Я купил, у меня есть старая моя старая пила СССР, действительно. Уже зубы через один, примерно как у меня. Ну, в общем, она реально круче. Раз в 10. Ну, по крайней мере, одному работать можно. А вот это чудо вражеской техники, в общем, работать не хочет. Поэтому я ее прячу. В следующий раз я покажу вам, как работает старая пила. Действительно диверсионная, действительно СССР. А это я взял, ну вы понимаете, увидел, глаза загорелись, думаю, ну тоже ж так без очков хрен различишь. Так, чудо вражеской техники мы прячем. Вы знаете, я допускаю, что это вот эта барнаульская неплохая пила, она должна работать. Хотя ладно, мы ее пока не будем разбирать. Мы ее отнесем. Я буквально через секунду буду здесь. Ребята, вот это не подводит. Это мне мужики когда-то сделали, давно. Ну вот это обушок простой металл, а сюда вставлен кусочек вагонной рессоры. Вагонная сталь, вот рессорная сталь, ребята, она одна из лучших сталей вообще. Лучше этой стали, пожалуй, только сталь на Калашникове. Костя кривляется, боится, что в общем привалит вербойня. Она еще довольно крепкая. Вы понимаете, он помочь не захотел с другой стороны, хотя есть у нас прибор вот этот, тренога штатив, на который реально было бы поставить камеру и взять с другой стороны. Не положено, он оператор.
Ну ладно, мне не тяжело. Сейчас я ее завалю, наверное. Сейчас упрусь. Ребята, если пойдете в поход, не связывайтесь с вот этими всеми модными штуками для выживания. Возьмите самые простые вещи, они реально работают. Много не дорубал. Завалить завалил, ну теперь проще. Она упала под своим весом. Вы знаете, радует то, что там костью сидящего в кустах едят все виды мошек, комаров, какие есть вот здесь. А мне хорошо, мелочь, а приятно. Чтоб знал, как не помогать. Мог бы помочь, дело минуты, и мы бы уже ну да, оператору не положено. Пока администратор бегает там с моим спиннингом, ребята, спиннингом, меня жаба давит. Почему? Потому что после бегания администратора с моим спиннингом мне приходится распутывать вот эту катушку, всегда шнур. Жарко. Ребята, реально жарко. Ну да, верба, несмотря на то, что сухая, а вы знаете, крепкая, очень крепкая. В инструкции говорится вот так: наступить ногой. Вы знаете, работает даже это. Да, советская еще отличается тем, что длиннее ручки. Я так начинаю вспоминать. А фига. Не годится. Просто зажала, под весом опустилась. Но, ребята, она отрезала. Смотрите. Она реально отрезала. Ну что, чудо вражеской техники в таком положении работает. В конце начинает потихоньку зажимать. Ребята, она пилит. Но это реально трудно. Сейчас мы посмотрим, сколько она допилила. Нифига себе.
Попробуем еще раз. Да, она пропилила гораздо меньше, чем я думал. Вот это внизу прошла пила. Нет, вот сюда. Вот прошла пила. А вот это топор. То есть, грубо говоря, на половине бревна оно заклинило. Ребята, подобные вещи